Доброе утро, дорогие друзья! В эфире самая утренняя передача Республики. Новый день и вся ее дружная команда приветствует вас и желает всего самого хорошего. В студии Екатерина Винокурова и Дмитрий Никифоров. Сегодня у нас 26 апреля, пятница, перед долгими-долгими выходными. Ну, еще не долгими, 3 дня, но тем не менее больше, да, чем обычно. И этот день богат на знаменательные события и даты. Во-первых, сегодня день участников ликвидации последствий радиационных аварий и катастроф, и памяти жертв этих аварий и катастроф. Также сегодня, начиная с 2001 года, отмечается Международный день интеллектуальной собственности. 26 апреля в России официально отмечается профессиональный праздник День нотариата. Также 26 апреля отмечается профессиональный праздник людей, чей труд связан со строительными, восстановительными, ремонтными, реставрационными работами, предшествующие конкретно этим работам. День сметчика. Ну, к сожалению, он не имеет официального статуса, но тем не менее всех поздравляем. Также нужно отметить, что завтра, 27 апреля, вся республика будет отмечать один из самых главных праздников республики. В этот день произошли сразу два знаковых события в общественной и политической жизни Якутии. В 1922 году была образована Якутская автономная советская социалистическая республика. Ну а ровно 70 лет спустя, в 1992 году, вступила в силу новая Конституция республики, которая определила статус Якутии как субъекта Российской Федерации. Всех якутян мы поздравляем с наступающим праздником. Ну а давайте сейчас узнаем, какая погода нас ждет сегодня. Так, в центральных районах температура воздуха в 6 часов утра составила от минус 2 до 2 градусов. Днем ожидается плюс 6, плюс 9 градусов. В Заречье температура воздуха в 6 часов утра составила минус 4, плюс 4. Днем ожидается плюс 6, плюс 10 градусов. В южных районах температура воздуха в 6 часов утра составила от минус 7 до минус 8 градусов. Днем ожидается плюс 7, плюс 8. В Вилюйских районах температура воздуха составила 4-3 градуса, днем ожидается плюс 9, плюс 12. В Нижнеленских районах температура воздуха в 6 часов утра составила от 1 до плюс 3 градусов, днем ожидается плюс 4, плюс 9 градусов. В западных районах в 6 часов утра 1-2 градуса, днем ожидается плюс 8, плюс 11. В Колымы-Индигирских районах температура воздуха в 6 часов утра составила от минус 8 до минус 1 градусов, днем ожидается плюс 1, плюс 7. В Янских районах температура воздуха в 6 часов утра составила от минус 8 до 1 градуса, днем ожидается от 0 до плюс 9. В северо-западных районах в 6 часов утра от минус 11 до минус 21, днем ожидается минус 14, минус 8. В Якутске в 6 часов утра температура воздуха составила 0 градусов, атмосферное давление 751 миллиметров ртутного столба, ветер 5-10 метров в секунду, днем ожидается плюс 7, плюс 9 градусов. А далее мы рады знакомить вас со свежими вакансиями на сегодняшний день. Итак, требуется стажер в отдел информационной безопасности, студенты, выпускники по инженерно-техническим специальностям, без предъявления к опыту работы, отличные знания в области. Заработная плата 30 тысяч рублей. Также требуется экономист, высшее образование, стаж работы не менее 3 лет, обязательное знание законодательных актов, постановлений, распоряжений, приказов, методического материала, планирование, учета и анализа деятельности учреждения, организации труда и заработной платы. Заработная плата 28 200 рублей. 27 апреля занимает особое место в нашем календаре. Ровно 97 лет назад в этот день Якутия приобрела государственность. Президиум Всесоюзного Центрального исполнительного комитета СССР издал декрет об образовании Якутской автономной Советской Социалистической Республики. Более подробно мы об истории этого празднования ознакомимся после свежего информационного блока. В
эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте. Премьер-министр России Дмитрий Медведев поручил изучить вопрос об изменении рабочего дня для жительниц сел. Министерство обсудит этот вопрос вместе с профсоюзами и общероссийским объединением работодателей «Российский союз промышленников и предпринимателей». Напомним, в Госдуму 18 апреля внесли законопроект, предлагающий ввести для женщин, работающих на селе, сокращенную продолжительность рабочего времени не более 36 часов в неделю с оплатой в том же размере, что и при полной рабочей неделе. Кроме того, Медведев поручил Минэкономразвития, Минтруду и Росстату проработать вопрос об увеличении доли оплаты труда в структуре валового внутреннего продукта до 60%. О результатах они должны доложить в правительство Российской Федерации до 22 мая. Также премьер-министр страны поручил Минфину, Минсельхозу и Минэкономразвития представить в правительство согласованные предложения о снижении НДС на плодово-ягодную продукцию. Ставка налога на добавленную стоимость в стране составляет 20%. При этом многие товары, в частности продукты, облагаются по льготной ставке в 10%. Дмитрий Медведев признал, что плоды, ягоды и фрукты не продают по льготной налогообложению. Также премьер поручил до 20 мая проработать вопрос о дополнительном выделении бюджетных средств на субсидии производителям сельскохозяйственной техники. К новостям республики. Жильцы дома, чьи квартиры не признают жилыми помещениями, подписали открытое обращение в администрацию Якутска. В 7 корпусах проживает около 300 семей. Из-за этого проживающие не могут зарегистрироваться по месту жительства, получать социальные выплаты и субсидии, также оплачивать квартплату. В связи с накопившимися долгами в октябре прошлого года эти дома были отключены от тепла. В администрации им отвечают, что решение о переводе домов из нежилых помещений в жилые будет принято только по результатам экспертизы. Я хожу с октября месяца, когда вот у нас коллапс такой произошел, что нас выключили. И вот с октября месяца я начала собирать документы. Я сделала запрос тех условий на получение там горячей воды. И мы везде нет, нас нет. То есть мы пустое место. Я не знаю, что дальше делать. Почему нас застройщик так бросил недобросовестно? В столице региона началась подготовка к торжественному параду, посвященному 74-летию победы Советского Союза над фашистской Германией. В подготовке участвуют представители силовых структур МВД, УФСИН, судебные приставы, а также курсанты речного училища и ученики школ, которые победили в строевых смотрах. Кроме них, еще один строй будет из военно-космических сил и Росгвардии. Организаторы в ходе марша выберут лучших и допустят к параду 9 мая. Как и в прошлые года примут участие кинологи. Вот, они пройдут последними. Ну, тоже красиво. И не только после прохождения, они даже показывают показательные выступления населению. Фильм казахского режиссера «Тренинг личностного роста» получил главный приз 41-го Московского международного кинофестиваля. Золотого Георгия Фархату Шарипову вручил председатель жюри основного конкурса режиссер Ким Ки-дук. Всего было представлено 13 картин, снятых кинематографистами из Ирана, Турции, России, Италии, Китая и других стран. Я хочу поблагодарить всех причастных к съемкам этих 13 фильмов, актеров, режиссеров, всю команду. Если бы я мог, отдал бы гран-при всем 13 картинам, выступил Ким Ки-дук. Напомним, якутская кинолента «Надо мной солнце не садится» режиссера Любови Борисовой получила приз зрительских симпатий 41-го Московского международного кинофестиваля и приз от Азиатской ассоциации кинокритиков. Это были новости в прямом эфире. Оставайтесь с нами. 27 сентября 1990 года Верховный Совет Республики 12-го созыва принял Декларацию о государственном суверенитете Якутии и преобразовал ее в Якутскую Саха-ССР. Именно декларация стала основой для разработки новой Конституции Республики Саха-Якутия. Впервые же Россия открыла этот край для себя в первой четверти 17 века. Тогда казаки-землепроходцы достигли берегов реки Лены и основали зимовья и остроги, которые стали форпостами продвижения россиян на северо-восток Азии и далее на северо-запад Америки.
В 1632 году на правом берегу Лены заложили Якутский острог, который в будущем превратился в город Якутск. Это время считается датой вхождения Якутии в состав российского государства. В 1638 году был образован Якутский уезд, позднее преобразованный в Якутскую провинцию и Якутскую область Восточно-Сибирского генерал-губернаторства. Свой национальный праздник, День образования Республики Саха-Якутия, жители республики впервые отметили в 1999 году. Он также имеет и второе название – День Конституции Республики. По сложившейся традиции в День Республики делегация руководителей региона во главе с президентом Якутии посещает малую родину Максима Амосова, известного политического деятеля республики, который в 1921 году инициировал образование Якутской АССР в Центральном комитете партии и Народном комиссариате по делам национальностей РСФСР. Якутия богата природными ресурсами, уникальной природой, высокими технологическими и научными достижениями. Но самое главное ее достояние – это замечательные, необычайно талантливые, творческие и трудолюбивые люди. И 27 апреля для якутян занимает особенное место в календаре. Дорогие друзья, мы напоминаем вам, что у нас есть конкурс в Инстаграме. Это традиции вашего коллектива. В любом коллективе есть свои традиции. Присылайте свои фотографии, видео. К нам в директ. Ну а далее у нас реклама. 27 сентября 1990 года Верховный Совет Республики 12-го созыва принял Декларацию о государственном суверенитете Якутии и преобразовал ее в Якутскую Саха-ССР. Именно декларация стала основой для разработки новой Конституции Республики Саха-Якутия. Впервые же Россия открыла этот край для себя в первой четверти XVII века. Тогда казаки-землепроходцы достигли берегов реки Лены и основали зимовья и остроги, которые стали форпостами продвижения россиян на северо-восток Азии и далее на северо-запад Америки. В 1632 году на правом берегу Лены заложили Якутский острог, который в будущем превратился в город Якутск. Это время считается датой вхождения Якутии в состав российского государства. В 1638 году был образован Якутский уезд, позднее преобразованный в Якутскую провинцию и Якутскую область Восточно-Сибирского генерал-губернаторства. Свой национальный праздник, День образования Республики Саха-Якутия, жители республики впервые отметили в 1999 году. Он также имеет и второе название – День Конституции Республики. По сложившейся традиции в День Республики делегация руководителей региона во главе с президентом Якутии посещает малую родину Максима Амосова, известного политического деятеля республики, который в 1921 году инициировал образование Якутской АССР в Центральном комитете партии и Народном комиссариате по делам национальностей РСФСР. Якутия богата природными ресурсами, уникальной природой, высокими технологическими и научными достижениями. Но самое главное ее достояние – это замечательные, необычайно талантливые, творческие и трудолюбивые люди. И 27 апреля для якутян занимает особенное место в календаре. Дорогие друзья, мы напоминаем вам, что у нас есть конкурс в Инстаграме. Это традиции вашего коллектива. В любом коллективе есть свои традиции. Присылайте свои фотографии, видео. К нам в директ. Ну а далее у нас реклама.
Добро пожаловать в новый день, 26 апреля, пятница на календаре. Мы продолжаем. На днях в историческом парке «Россия. Моя история» состоялось открытие выставочного проекта «Документы» Исидор Барахов. Посвященного Дню Республики Саха-Якутия в день посетители могли увидеть уникальные документы якутской интеллигенции, оригиналы черновиков, переписок Барахова, Амосова, Юнского и Аржакова. Подробности в следующем сюжете. Личная тетрадь Максима Амосова, переписка о создании якутского алфавита Исидора Барахова с Семеном Новгородовым, собственноручно написанная автобиография Платоном Аюнским. С этих подлинных уникальных документов дан старт долгосрочному масштабному проекту исторического парка «Россия. Моя история». По нашему замыслу должен охватить большое количество наших представителей интеллигенции и государственных деятелей, которые внесли большой вклад в развитие республики. Мы очень рады отметить то, что в старте этого проекта участвуют у нас и наши коллеги из Национального архива. И мы смогли с нашими коллегами представить очень важные документы. Это аутентичные документы, собственноручно написанные лидерами молодой Якутской республики. Это и Максим Кирович Амосова, и Платона Алексеевича Юнского, и Степана Максимовича Аржакова. Среди памятников свидетелей той эпохи Музеем государственности имени Барахова в Верхневилюйском районе представлен основной экспонат – книги, принадлежавшие Исидору Никифоровичу Барахову с его подписью и личными пометками. И эта выставка направлена, чтобы памятники свидетелей той эпохи, как в формате почерка тех великих людей, они были показаны, и современник, наш человек, живущий в наше время, он чувствовал реальную физическую связь с теми временами. И, естественно, это почерки, это анкетные данные, это книги, которые держал в руках Исидор Барахов, например, да? Это анкеты, автобиографии Амосова, Аржакова, Юнского, например, которые выставлены сегодня. Они дают возможность человеку ощутить именно эпохальное событие. Данный проект – возможность для нас, жителей республики, окунуться в историю и, конечно, задуматься, что бы мы могли сделать для того, чтобы наша Якутия и в дальнейшем процветала и совершенствовалась. Обязательно посетите выставку. Она продлится до 28 апреля в музейном комплексе «Россия. Моя история». Четверть века как одна песня. 25 лет назад вместе собрались люди, которые неравнодушны к русской культуре, к русской песне, отличающейся особой глубиной. Собрались для разовой постановки, но так и остались. Так, 25 лет тому назад родился ансамбль «Потеха». Огромный букет цветов буквально за 10 минут до выхода на сцену, и все смешалось. Яркие костюмы, головные уборы. 25 лет назад ансамбль «Потеха» родился. Каждый год привнес свой отпечаток, а началось все с обычной дипломной работы. Я ставила масленицу и собрала людей, которые любят петь, которые любят русскую народную песню. И мы поставили мою дипломную работу «Масленица», а потом не захотели расходиться и стали продолжать заниматься. И тогда мы уже стали называться «Потеха». Коллектив подбирался годами. Кто-то уходил, кто-то, напротив, пришел и здесь нашел свою вторую семью. Семью, где и песни поются душевно. Потихоньку возвращаются мужские голоса. В начале пути их было много, пришли другие, и хор зазвучал еще глубже. Вот здесь показана была презентация «Потехи». В прежние годы там человек 6 мужчин было в ансамбле. Так что мы, наоборот, традицию восстановили. Вообще вам что нравится? Ну что, просто мы в свое время пели еще и раньше в ансамблях, и везде, поэтому просто вспомнили. У Людмилы сегодня дебют. Впервые она выйдет на сцену как участник ансамбля. Приоделась, как голуба, здрасте. Я первый раз. У меня дебют сегодня. А, вы сегодня первый раз? Да. А почему вы пришли в этот ансамбль? Ну, пригласили меня первый раз поучаствовать. Ну, я решила попробовать.
Всех их, разных по возрасту, профессии, связывает одно – русская песня, ее глубина. Русская песня – это ведь отрада для души. Поешь – душа замирает. Поешь – душа веселится, в зависимости от того, какая песня. То есть песня нам строить и жить помогает. У руководителя ансамбля есть и детки-потехи, потешки. Казалось бы, возраст, когда душевные песни принять сложно, но нет, им правда нравится. Да. Вообще прям классно. Круто. Да. Вообще всем советую сюда ходить. Да. А почему он такой необычный, такой прямо крутой? Ну, мы тут разучиваем новые песни. Мы все делаем, мы в разных конкурсах участвуем. Это да. просто очень интересно. Да. Подводить итоги рано. Ольга Геннадьевна кивает головой. Есть планы, и они обязательно исполнятся. Елена Фаст, Максим Копылов, Олег Минск. Доброе утро. Мы продолжаем. Наши телезрители интересуются вакансиями. По каким вакансиям и куда можно звонить, интересуются. Хотим вам напомнить, что Центр занятости населения принимает по адресу Петра Алексеева, 6/1. Ну а с номерами, я думаю, вы можете ознакомиться, если владеете гаджетом, да, который есть у всех. Также поздравляют с первым днем рождения внука Колесова Мирона. Расти здоровым и счастливого, веселого тебе детства. К сожалению, не подписались, но, видимо, родители либо родственники. Конечно, мы присоединяемся и продолжаем. С 26 по 27 апреля, в День Республики, пройдет большой форум консолидации «Человек, общество и государство», подробнее о котором мы поговорим сегодня с нашим гостем. У нас в студии государственный советник Республики Саха-Якутия, народный артист Российской Федерации Андрей Исаевич Борисов. Доброе утро. Доброе утро, Андрей Исаевич. Ну, Андрей Исаевич, расскажите, пожалуйста, о форуме. Что это за форум и на что нацелен? Ну вот, на слуху есть такое понятие, как государственно-общественное партнерство, так, да? Но мы по инициативе общественной организации «Илин» решили чуть-чуть иначе поставить вопрос о общественно-государственном партнерстве. Что за этим стоит? Наша общественная организация, которая поддерживает инициативы других общественных организаций или граждан и продвигает эти инициативы, мы считаем, что общество должно входить в партнерство с государством. И такое время становления гражданского общества. Поэтому сегодняшний форум, он, скорее всего, форум, который будет своеобразная ярмарка инициатив, общественных инициатив, которые сейчас происходят, которые уже произошли, и которые новые инициативы своеобразные. И в Саха-театре соберется из разных улусов, будут участвовать в этом общественном форуме, участвовать и с улусов, с районов, с городов. Поэтому нас ждет очень интересная и продуктивная, самое главное, деловая встреча. Ну и завтра, 27 апреля, в День Республики, также по инициативе общественной организации «Илин» и при поддержке многих других общественных организаций, особенно молодежных, и при поддержке, при содействии правительства республики, на стадионе «Триумф», на крытом стадионе «Триумф» произойдет очень интересное мероприятие, которое мы назвали «Интерактивное театрализованное представление ко Дню Республики». Мы там поведем разговор о хронике становления Первой Республики, Максимовоса, Бараха, Второй Республики, это Михаил Ефимов и соратники. Ну и мы считаем, что сейчас идет становление Третьей Республики под руководством Арсения Сергеевича Николаева. Но самое главное, это интерактивное театральное представление будет вступать в диалог с молодежью, поскольку организаторами все это является и университет наш, и другие вузы, и молодежные организации, и общественные организации, и, конечно же, будут участвовать и горожане, и граждане нашей республики. Поэтому мы приглашаем вас
27-го, в День Республики, комплекс «Триумф», 19 часов вечера, на театрализованное действие, интерактивное, интересное, энергичное и краткое, самое главное. Замечательно. А кто еще, кроме вот горожан, будет принимать участие, студентов в данном мероприятии? Ну, в основном это студенты Якутского государственного университета, а также студенты наших вузов. Это со своей стороны студенты и будут выступать как зрители, активные зрители, и в то же время они будут и на сцене находиться. А, конечно же, все это представление организует Министерство культуры, наши театральные известные учреждения, коллективы хореографические, не говоря уже о том, что здесь будет очень интересный такой коллектив, который подготовил нам цифровой дизайн. На сцене, или, скажем так, на стадионе, на огромном стадионе «Триумфа» будет представлена работа студентов Якутского художественного училища под руководством Арианы Ермолаева. Это цифровой дизайн. То есть это новое будет. Поэтому я еще раз говорю, приглашаю наших горожан, зрителей, общественников для того, чтобы День Республики прошел еще в диалоге с молодежью. Потому что я считаю, что молодежи, с одной стороны, очень активный интерес нашей молодежи, необходимо еще и знать становление истории становления трех наших республик. Вот. И, конечно, нацелить их на будущее. А самое главное, нацелить на мечту, потому что мы считаем, что без мечты нет ни государства, ни общества, ни человека. Новую общественную инициативу пробудить в молодежи. Создать образ будущего. То есть без образа будущего это невозможно государству, а тем более государству, когда хотим не хотим, без идеологии не бывает государства. И в данном случае как бы через такое вот, ну скажем так, очень интересное, интерактивное, театрализованное действие мы еще хотим поговорить об идеологии государства. И потом не идеологии не скучной такой, да, не такой суконной или даже, скажем так, государственно-чиновничьей, а духовной идеологии. Духовная идеология нужна. Нужна, еще раз говорю, нужен образ будущего, мечта необходима. В этом плане наше предыдущее поколение очень-очень интересно как бы жило и действовало. Андрей Савич, спасибо вам за участие в нашей программе. Удачного дня вам сегодня, хорошего настроения и плодотворной работы. Спасибо. У нас на очереди реклама. Давайте с нами. Доброе утро, дорогие друзья! Мы продолжаем наш эфир в студии Екатерины Винокурова и Дмитрий Никифоров. Сегодня 26 апреля, пятница на календаре. И вот уже в третий раз в Доме дружбы народов имени Кулаковского проводится республиканский фестиваль «Наследники Великой Победы», который собрал более 1000 участников со всей нашей республики. Подробнее в следующем сюжете. Чем дальше в историю уходит Великая Отечественная война, тем значимее и важнее День Победы. Мы не вправе забыть подвиги наших героев. Дом дружбы народов имени Алексея Кулаковского в третий раз провел республиканский фестиваль «Наследники Великой Победы». 1700 участников из 15 районов Якутии представили творческие номера, объединенные темой «Сила победы в единстве народов». Порой после выступления зрители были настолько растроганы, что даже не пытались сдержать слез. Раздался выстрел с пулемета. Кричит комбат: «По рубежам! В лесу немецкая пехота! Стреляй, а то стрельнут по нам! Вы заряжайте, братцы, пушки! Наводчик, не теряй контроль! У той разваленной избушки стреляет тигр броневой!» Особенность этого фестиваля мы не должны забывать, чем эта победа досталась нам, участие наших отцов, наших дедов, да? Вот это надо оставить, чтобы наше будущее поколение вспомнили, не забывали этот день победы. Я считаю, что мы не должны забывать подвиги наших дедов и прадедов, как они защищали нашу Родину, и всегда помнить про это. Мой прадед Сивцев Иннокентий, призванный в 1942 году, служил в артиллерийских частях. После ранения в 1943 году был перемещен в полевую службу, дошел до Берлина. Такие фестивали прививают молодому поколению чувство патриотизма.
и о том, чтобы они не забывали. Все-таки 70 лет с лишним прошло. И дети, вот, они не понимают, что такое война. И мы не понимаем, что такое война. И об этом нельзя забывать ни в коем случае. Айталина Аргунова, Николай Гоголев. Дорогие друзья, мы продолжаем мировой чемпионат по профессиональному мастерству по стандартам WorldSkills. Соберет молодых профессионалов из более 60 стран, соревнующихся в 56 компетенциях. А пока идет борьба за место в национальном финале. Далее дневники нашей передачи. Вторую неделю в стенах Якутского промышленного техникума с раннего утра закипает работа. Соревнуются молодые профессионалы и юниоры за место в национальном финале WorldSkills, который пройдет в мае в городе Казань. Юниоры по компетенции графический дизайн приступили к итоговому модулю. Компетенция графический дизайн сейчас выпускает как раз-таки третий поток. Это финальный поток графического дизайна у старшей группы. Что мы делаем? Мы делаем последние два модуля нашей компетенции. Ну и, собственно говоря, это последний завершающий день, который все решит. Сейчас они модуль делают страничкой, и модуль упаковки будут вот после обеда делать. Довольно-таки интересные задания. Ребятам придется подумать. У нас 15 человек, но у нас очень интересный разбросанный вариант. То есть у нас есть и Москва, и Тюмень, и Калининград. Собственно говоря, вот я представитель Калининграда. Вашу сокровищницу, музей Вечной Мерзлоты, музей Мамонта, да, мы наслышаны, на самом деле очень много о Якутии. Это кажется, что мы далеко, на самом деле мы души с вами. Навыки работы на 3D-принтере могут пригодиться в очень многих сферах жизни, от инженерии до кондитерства. Компетенция изготовления прототипов тоже вышла на финишную прямую. Они должны уметь использовать 3D-принтер, да, принцип работы и 3D-моделирование сделать, CAD-CAM программами должны уметь работать. И их задача сделать прототип определенного предмета, да, задание такое, ну, рабочую модель они должны сделать, спроектировать и распечатать, ну, собрать весь модель, ну, за 2 дня. Но основные навыки — это пространственное мышление у ребят должно быть развито и, ну, умение работать на CAD-CAM программах. Параллельно ведется профориентационная работа для старшеклассников и студентов среднего профессионального образования. За эти дни более 1000, можно сказать, да? Каждый день по 40-50 детей посещали именно вот площадку. Мы проводим разные мастер-классы для школьников, чтобы они своими руками попробовали, своими руками как-то сблизились с профессией, да, именно касающиеся вот промышленности, допустим, огранщики алмазов, бриллианты и ювелиры, вот ювелирная промышленность, да, они начинают уже на этих мастер-классах изготавливать именно вот эти ювелирные изделия, могут быть, да, такие какие-нибудь поэтапные операции делают. Отборочный этап в Якутске продолжится до 30 апреля. Доброе утро. Мы продолжаем. В эти дни подводятся итоги отборочных соревнований для участия в финале 7-го национального чемпионата «Молодые профессионалы WorldSkills 2019». Подробнее об этом мы говорим сегодня с нашим гостем, специалист отдела среднего профессионального образования Министерства образования и науки Республики Степан Степанов. Степан Андреевич, доброе утро. Доброе утро. Ну, уже, как вы сказали, 30-го, да? 30 Да. числа уже конечные итоги будут подведены, определены участники, названы будут точные числа и имена, да? Ага. Да. Если в общем, да, подвести такой небольшой итог, сколько всего компетенций принимало участие и участников в целом в отборочном республике?
Так, соревнования идут с 15 числа, официальная дата с 15 по 30. Но вот буквально вот на днях, сегодня-завтра завершается соревнования по последней компетенции. В этом году мы проводили соревнования по 11 компетенциям. Ну, изначально, как планировалось, 9 компетенций, потом еще добавились еще 2. Мы всегда этому, Якутия, рада всегда тому, что развиваем мы компетенции в нашем регионе. И Союз «Молодые профессионалы» в этом году вот специально для Якутии пошла на уступки, можно сказать. Да, она позволила нам провести соревнования в 2 разных городах. Не то, что в 2 разных зданиях, да, учреждениях, а в 2 городах. То есть одну компетенцию промышленная автоматика мы провели в городе Мирном. На самом деле вот делают так, чтобы отборочные соревнования проводились именно на базе одного учреждения. Да? Но поскольку Якутия всегда вот в передовых в списках, и мы в этом году, можно сказать, успешно провели по 11 компетенциям. По сфере IT и традиционное для Якутии вот ювелирное дело и промышленное. А если говорить о наиболее популярных, да, в какое преимущество участников превалировало? Больше всего количество, да. В каких компетенциях? Знаете, количество участников из года в год по всем компетенциям все растет и растет. Конечно, в прошлом году, если мы вот только-только начали развивать в Якутии, да, ну, в смысле в движении WorldSkills в Якутии, развивать IT-сферу, и тогда еще даже у нас самих-то было мало конкурсантов на открытом региональном чемпионате, да, то в этом году участников много, соответственно, сроки тоже, да, увеличиваются. 2 недели. В прошлом году, для сравнения, мы в 1 неделю уложились. То есть, ну, делается определенный СМП-план, составляется, где участники приходят именно потоково. То есть первая группа, 2-я, 3-я заезды. И в этом году получилось так, что мы провели за 2 недели. Это говорит о том, что количество участников достаточно по всем компетенциям. А каковы успехи наших участников, да, участников Якутии в других регионах? Нам известно, что они... Ну, по якутским традициям, наверное, заранее я ничего загадывать не буду, но на сегодняшний день я точно скажу, что 24, по 24 у нас выход в финал есть. То есть есть у нас 3 ситуации, да, когда вот идут на финал по итогам отборочных соревнований. А отборочные соревнования, насколько мы уже говорили, все еще идут. Но есть такие компетенции, когда выводят итоги года по отборочным соревнованиям. То есть они на финал не идут, а результаты сразу приравниваются к финалу. И есть такие компетенции, которые без отборочных соревнований сразу идут на финал. То есть в том или ином случае у нас в республике пока что более 20 участников уже в финале. Степан Андреевич, ну важно отметить, что чемпионат WorldSkills – это огромный толчок, да, для развития среднего образования. Ну, в движении WorldSkills республика с 2013 года. И если раньше, ну, сейчас называется отборочное соревнование, раньше, ну, это можно понимать как полуфинал, да? Мы всегда организовывали отборочные соревнования, и сейчас вот подписано соглашение, да, главой Республики Саха-Якутия с генеральным директором Робертом Наильевичем Уразовым о том, что мы будем всегда проводить отборочные соревнования, будем сотрудничать в этом плане. Касательно развития системы среднего профобразования, благодаря движению WorldSkills, мы в первую очередь, можно сказать, обновляем материально-техническую базу. Всегда вот республика финансирует, да, вот эти соревнования, и благодаря принятым решениям нашего руководства мы стараемся обновлять именно те базы, да, где есть необходимость. Работаем с Госкомзанятости, да, комитетом занятости, то есть ведутся некие аналитические такие работы, смотрим на перспективные компетенции, да, которые можно развивать в нашем регионе. И в этом плане мы выбираем и участвуем в конкурсе именно вот по тем компетенциям, которые нужны для отборочных соревнований. Степан Андреевич, спасибо вам за участие в нашей программе. Да, пожалуйста. Желаем вам отличной плодотворной работы и, конечно, хорошего дня. Спасибо большое. Дорогие друзья, наша передача подходит к концу. Мы желаем вам всего самого хорошего, продуктивных выходных. Мы уже русский блок прощаемся с вами до вторника, 30 апреля. Ну а сейчас слово нашим коллегам Пелагее Буртаховой и Алексею Лукину. Всего доброго.